Монолог. Друг мой, друг, знаешь ли, что такое тоска? Может, ты знаешь, но я расскажу тебе снова. Не знаю, хочешь ли знать, и узнаешь ли, когда закончу говорить. Но говорить я буду, и сдается мне, что говорить я буду для себя. Если захочешь, услышишь, если захочешь, поймешь. Я не властен поделиться чувством и дать его ощутить. Все, что в моей власти, — это слова. Я сложу их, как умею. Она приходит всегда иначе. Когда на мягких лапках не слышно, незаметно. Если приглядываться, то можно заметить тень, которая скользит к тебе. Но это редкость. Тот, кто с ней не знаком, кому эта гостья нечасто заглядывает, не увидит ее приближения, как бы ни старался. Она придет и сядет на грудь теплой тяжестью, соскользнет плавно под ребра и скрутится в тугой комок под ребрами. Скрутится так, что дышать выйдет только мелко и беззвучно, сбивая напряжение. Оно давит и звенит, и ты не можешь отвести от него ни чувств, ни взгляда. Ведь иначе оно раздавит тебя. Ты знаешь это. Ты пробовал. Кто как, мой друг, кто как. Но ты так уверен, что стали ты уверенности крепче тисков тоски. Может, это они и есть... Ее цепкие щупальца, пальцы, лапы, что схватывают и давят сильнее с каждым твоим рывком. Нельзя ослабеть, нельзя никак. Ты поднимаешь голову к потолку и воешь. Или пишешь раз за разом слово «выть», страницу за страницей, минута за минутой. Они растягиваются в бесконечность, тягучую, как деготь, и не кончаются, и конца того не видно. Ты хватаешься за работу, книги, науку, ты отчаянно устремляешь в них свой взгляд. Но перед тобой все плывет и исчезает. Буквы не слушаются, мысли несутся прочь, в мыслях сумятица, буквы враги тебе. Они шепчут голосом тоски и смотрят на тебя ее глазами. Ты закрываешь в ужасе все, во что пытался сбежать. Ты как струна, как пружина, которую сжимают дальше всех мыслимых пределов. Ты сам начинаешь издавать тихий звон. И как будто в той притче, ты хватаешься за любую соломинку. Быть может, ее даже нет. И то только иллюзия, созданная твоим же разумом. Но тебя это уже не останавливает. За эмоции, что приходят извне. За каждую из них в отдельности. И за все скопом. За выплески гнева и адреналина, порой культивируя их в себе. За ощущения, которые воспринимаешь кожей. Но даже холод притуплен. Ты стоишь в конце осени посреди ночного города. Пар изо рта, пальто нараспашку. Ты не чувствуешь того, что заставляет прохожих кутаться в куртке и натягивать шапки. Светофоры мигают, мчатся машины. И каждый спешит по своим делам. У них своя жизнь в ритме, что долженствует быть. И если жизнь все так же идет, то и тоска ее часть. Ступень, через которую перешагнуть, стиснув зубы и прикусив хоть до крови губу. Ты неистово в это веришь. Ты делаешь шаг вперед. Никто не скажет тебе, сколько этих шагов предстоит. Но нет выбора не идти. Я не знаю, мой друг, насколько долгим предстоит путь. И как часто попутчиком твоим на нем будет становиться тоска. К ее визитам не выйдет привыкнуть. Но знаешь, я не хочу отдавать себя ей. И не отдам, пока я еще я.